Соскучились по водопадам? Сегодня вас ждет большой выпуск и очень много интересных мест. Пляжи вдоль берега, водопады и кое-что секретное. Об этом вы узнаете примерно в середине видео. Прикольный квест «Найди водопад». Это от дороги надо идти. Вот, хоть хотя бы указатель поставили. Короткий путь к Кава Фоллс. Почему-то у меня ощущение, что я не слышу воды. Это значит, что он пересох. Он пересох. Да, он должен был быть здесь. Вот так хорошо. Вода камень выточила. Можно, конечно, вон туда вниз спуститься, попрыгать. Там внизу есть небольшой водоемчик, но он какой-то грязный, если честно. Ну ладно, поехали. Я думаю, я одной рукой справлюсь. По скалам я, конечно, сегодня не особо планировал прыгать. Вот выдолбленные ступеньки заботливо. Опа. Да, тут скользковато. Так как сухой сезон, когда-нибудь мне должен был попасться сухой водопад. Вода черная. Вот так вот мы выпуск начинаем. Вы хотели красивые места? Получайте. Воу. Очень скользкие камни. Ох. Я лучше сюда спрыгну. Надо было прибор лучше на голову надеть, чтобы кадры лучше были. Но я забыл. Извиняйте. Остался он. Вот они, скользкие. Прям в эту черную жижу падать, конечно. Кайфы нереальные будут. Есть заботливо выдолбленные ступеньки. Представляете, как бы здесь было, если бы здесь была куча воды. Реально было бы прикольно. Я очень хочу туда спуститься, но я понимаю, что когда-то мне придется окунуться вот в эту черную жижу. Мне этого делать, к сожалению, не хочется. Не сезон, ребята. Ой, не повезло мне с этим водопадом, но вы видите, да, какие здесь прям сплошной каньон. Была бы здесь вода, цены бы не было этому водопаду. С другой стороны, к сожалению, такая же история. Черная вода, минимум, все сухо, засохло. Поэтому не сегодня. Ждите сезон дождей и приезжайте. Будут вам и водопады, и мега водопады. А тут как повезет. Мне в первый раз, это 7-й мой водопад, не повезло. Все-таки хочется сказать пару слов, как этот водопад найти. Метку я, конечно же, поставлю, все метки на картах. Не перестану повторять. Вот она, главная дорога. Есть такая хибарка. И дорога, уходящая прямо от главной дороги туда. Там надо будет повернуть направо и выходишь к водопаду. Там потом уже будет указатель, табличка. Короткий путь. Пляж Кат-Кат. Сейчас отлив. Я когда вдоль берега ехал, все видел.
так вода обычно, вот как видите, достигает, ну, не практически деревьев, а примерно вот этой зоны. Попробуем пройтись, наверное, в левую часть. Вот там, кстати, деревья плавают прям в воде. И дошли мы до этих деревьев. И, соответственно, корни у них вытаскиваются из воды, чтобы они дышали. Должны быть они, да, они жесткие. Вот, выглядит это, конечно, спрятался. Хоп-хоп-хоп. Бочком-бочком. В дверной проем вхожу бочком. Вот еще один спрятался. Хоп. Камеру чуть-чуть ближе делаю. О, вот это вообще большой. Смотрите. Ему это даже тесновато. Раковина. Ай. Вообще изначально я вот сюда на такой камень с кучей ракушек стывших обратил внимание. Hi, can I pass here? Yeah. Я бы назвал это секретный пляж. Здесь хорошие волны и прохладная водичка. Вот здесь как будто уже можно поплавать будет. Сейчас мы пройдем чуть дальше. Там вон что-то люди сидят. Они там собаку моют. Как далеко она, интересно, выходит. А, вон она течет из щели. Оп. А, нет, показалось. Я сначала подумал, что вот эта щель. А она, оказывается, вот как идет. Интересно. Это у нас источник. Здесь как бы такие, типа, две метки установлены. Одни на вот этот источник, а другая на... Я не помню, если честно, на скалы вроде. Я это, как его, курсирую между участками. Участки слева, участки справа, и я тут прохожу. Тут, короче, мост. Я так понимаю, оно прямо под мостом проходит. О. Тут пауки свои ловушки понаставили. Я уже даже знаю, как назову это видео. Прошлое было «Зачем я иду вдоль течения?». Следующее будет «А нахера я иду против течения?». О, вот это ты же сканул. Смотрите, что здесь. Вода оттуда идет дальше.
и отсюда. Ну, выглядит как короткий путь, да? Да, здесь уже все пересохло. Есть тропка наверх. Ай. Вот здесь вот прям скользит, когда воды нет. Когда воды нет, скользко. Когда вода есть, не скользко. Парадокс. О-о-о. Вот это кайф. Давайте на камень еще запрыгнем. Не скользкий. Опа. Как я потом слезать буду? Скажите мне, пожалуйста. Я очень надеюсь, что ветроподавление работает превосходно. И мне потом не придется половину вырезать. Опа, смотрите. Блин, уполз под камень. Большой-большой краб был. Камни острые, конечно. Не очень приятно. Именно руками. Именно рукам не очень приятно. А подошва превосходная у тапок. Она толстенная. Но она также и хорошо гнется. Так что вот оно. Я даже не знаю, как это назвать. Секретно-не секретное место. Ну, по бутылкам видно, что кто-то иногда сюда залетает. И также по мусору, да? Но, блин, возле берега реально круто. Возле берега реально круто. Здесь, конечно, не очень. Вот. Вот что мне нравится. И по таким попрыгаем. Хоп. С экшн-подом в руке я бы так смело бы не прыгал. Там бы и картинка бы тряслась, наверное, невероятно. Хотя стабилизатор-то работает вообще превосходно. И это, кстати, еще не максимальная, ребята, стабилизация. Я просто боюсь, что когда стабилизацию сильнее включаешь, говорят, по-моему, качество картинки немножко ухудшается. Я не знаю, поправьте меня, если я не прав. Ну круто же. Круто. В принципе, можно поплыть. Вот. Я не знаю, как тут глубоко. Ну, ладно, давайте поплывем. Я, правда, в кепке. Главное, кепку не потерять, потому что на ней камера закреплена. Но она как бы вес добавляет, поэтому я думаю, даже если намочить, ничего страшного. Как бы зачем показывать такой, ой, обратный путь, если можно показать другой путь, правильно?
острые камни. О, здесь надо аккуратнее быть. О. Так, водоросли. Улиточка. Улиточка. Фу. А здесь кто живет? Никто. Так, мне нужна глубина. О-о-о-о-о. Мне нужна глубина и одновременно не глубина. Хорошо, здесь не очень глубоко. Я в корточках стою. О. О. Вода соленая. Аккуратненько огибаем скалу. Проверяем впереди всегда, чтобы было дно, чтобы не удариться ни коленками, ничем. Бочком, бочком. Ой, как далеко я. Этот, как его? Ну, там пешком уже пойдем. Видите, да? Наросты какие интересные. Сейчас поближе подплыву. О, офигеть. Тысячи ракушек. Просто тысячи. Все, стою. Ух. Фу, какие мерзкие водоросли, ужасы. Не люблю это. Какое волосатое дно. Так, тут скользко, давайте лучше обойдем. О. Ну круто же, да? Особенно за этим всем, наверное, смотреть вам, ребята. Мне очень повезло с волнами. Здесь они прям, видите, да, классные. Дно каменное. Вот, с водорослями, конечно, но это лучше, чем песок с водорослями, поверьте. Хотя кому как. У всех разные вкусы. В общем, точно рекомендую эту часть пляжа, если ее можно так назвать. Особенно буквально первый поворот, вот он. И здесь такая умиротворенная зона. Тот же самый каменный пляж, только чуть-чуть дальше, буквально 3 минутки езды. Здесь вот такая вот обзорная зона. Предупреждение о всяких цунами и прочих водных катаклизмах. Видно, да, то, что просто дно улетело. Пройдемся по низу сначала. Если есть такой вариант. Вот так вот. Как будто просто кусок оторвало. Но на самом деле это просто вокруг камня все было построено. О, вот там, видите, нормально так вымыло. И здесь.
чая холодного, потому что я с собой воды не брал. Вот. И здесь висят вот такие вот яблочки. Я сфотографировал, через Google прогнал, он сказал, что это яванское яблоко. Оно такое, какой-то треугольной формы. Яванское яблоко или... Какое оно там? Индонезийское вроде бы. Меня спрашивали, почему я люблю именно глубь острова. Да вот именно вот за такие вот виды. На берегу такого не увидите. Вглубь острова заезжаешь, и начинается самая жара. Вот обязательно надо было посигналить. Обязательно. Вы как хотите, конечно, но лично я не могу пройти мимо такого. Это очень-очень красиво. Кто-то там что-то лопатой в пруду месит. Золото ищет, наверное. Вот. И течет она слева. Как раз у нас там слева должен быть водопад. Вот такие вот виды. Там дальше еще кто-то по пояс в воде. Какой-то клад ищет, я не знаю, что он там с лопатой копает, вот вообще не понимаю ни разу. Сейчас пройдем, посмотрим, что там делает типочек. Стирает или моется. Да, вон что-то с лопатами люди. Вот что они здесь копают, что ищут, я не понимаю, если честно. Вы как думаете? Так, а телефон? А телефон я оставил у мотоцикла. Ну я молодец, конечно, ребята. Прямо в кармашке мотоцикла оставил телефон. Ладно, придется возвращаться. Так, конечно, я бы еще прогулялся бы немножечко вдоль. Ладно, я не могу не спросить. Давайте пойдем спросим, что они вообще тут ищут. С лопатами, без лопат. Hi. What you search here? Sun. Sun. Sun, it's what? Ah. Okay. Thanks. Улиток каких-то ищет, короче. Не знаю, улитками питаются, что ли. Не тот счастлив, у кого много добра, а тот, у кого жена верна. И внизу опять что-то добывают. Короче, тема такая, то что он мне тогда сказал не улиток, а он мне тогда сказал что-то вроде песка. Видите, они что-то собирают в мешок. Не знаю, сейчас приблизу, попробую. Ну там вот мешки стоят. Вот, они накапывают, вот там выкапывают. Там дети внизу играются, плескаются. В общем, все-таки они какой-то, видимо, песок собирают. Причем в промышленных масштабах. Вот там тоже копает чел. Ля, ну на мотоцикле здесь проезжать, конечно, типочек дал. Куча шматья лежит, сохнет. Причем именно на камнях. На камнях реально быстро сохнет. Самое печальное, что я не слышу ни ручейка, ни водопада здесь.
Но мы сейчас обязательно пройдемся это и узнаем. Должен быть примерно в этой области. Где-то справа в данный момент от меня. Посмотрим, приведет ли эта тропинка туда к нему. Но я готов, что сегодня я, наверное, горчусь второй раз. Потому что пока я поднимался сюда в гору, я видел очень мало рек. Очень мало рек. Видел одну большую. И все. Больше я не видел ничего. Видел всякие маленькие такие перешейки засохшие. И я так подозреваю, что здесь меня тоже будет ждать разочарование. Ну ладно, сейчас узнаем. Ну, вы меня знаете. Я пока поплутаю, поищу, а потом обязательно поделюсь с вами. Да, ребята, я слышу журчание воды. Я вышел как раз оттуда. Вот здесь я говорил, что здесь какое-то поле. Здесь вот эти рисовые террасы невероятной красоты. А вон там журчит водичка. Сейчас мы туда спустимся. Так, вижу. Это труба канализационная. Это кусок бамбука. А вот эта труба гибкая. Так, ну в ту сторону смысла нет особо идти, я так думаю. Мы пойдем против течения. Потому что
Водопад должен быть, по моему предположению, там. Придется его побеспокоить, немножечко пройтись. Кш. Пройтись сверху, потому что там такая история. Там воды по горло. Достаточно глубоко. Смотрите, как здесь. Виды просто шикарные. Но пока это не водопад, это речка. Пока настоящий водопад мы не увидели. Конечно, будем надеяться, что мы увидим. Заброшенные тропки, все как мы любим. Видно, да? Она вроде есть, а ее вроде нет. Почему я не боюсь ходить с голыми ногами? Объясню. Я ни разу здесь не видел крапивы или чего-то подобного. Были какие-то очень жесткие такие ветки, которые хрен сломаешь, хрен порвешь. Вот это да. А другого я ничего такого не видел. Считается за водопад? Ладно, пошли искать реальный водопад. Немножко... О, хорошая ледяная вода. Много всяких водомерок. И мальки тут тоже присутствуют. Что-то тут растет. Не знаю, каламанси так растет или нет. Неохота сейчас доставать телефон, проверять. Я его вообще не сразу заметил, видите? Маскируется. Сейчас аккуратненько. Просто одна голова торчит. Вот привязан. Даже бычки охлаждаются. Сейчас чуть-чуть выше заберемся. Блин, тут куча паутины. Неприятненько. Очканул, что он меня не видит, наверное. А головой покрутить нет? Так, ребят, ну давайте, засчитаете вы мне это за водопад или нет? Здесь еще одно поле, но тут больше пасутся бычки. Да, сзади вон еще конь ржет. Тут пастбище. Коня вам покажу. Не очень большой. Вон он. Сейчас мы вам их покажем. Он сам ко мне идет. Интересно, ему любопытно или нет? Видите, да? Не очень большой. Немножечко тощий. Развернулся. Сейчас как копытом даст. Здесь места стали определенно поинтересней. Давайте с вами попробуем пройтись по низу. Сейчас камера на груди. Сейчас камера на груди. Не побоимся снова немножко намокнуть.
Это мы пошли в другую сторону. Как будто бы на первый взгляд здесь поинтересней. Это, кстати, уже больше на водопад похоже. О, освежает. Чуть не забыл, у меня телефон в кармане. Кайфа. Благо я вспомнил сейчас. А вот это уже. А вот это уже. А вот это уже водопад. Ребята, мы его нашли. Наконец-то. Вот только как туда спускаться? Хороший вопрос. Можно здесь, но здесь намочишься. Там не пройти. Здесь потом не залезть. Давайте попробуем поверху сначала осмотреться. А то история странная здесь. О, сквозные дыры. Прям вот там внизу такая небольшая пещерка. Вот он, красавец. Ребята, нашли. Осталось здесь весь заряд камеры не посадить, и будет вообще идеально. Итак, есть проход. Я, правда, не знаю, это единственный путь, которым я шел или нет. Надо посмотреть на тропы здесь рядом еще. Ой, как высоко. Но слезть можно, в теории. Еще пещера. Но она такого странного вида. Там совсем чуть-чуть подмыло просто из-под нее, и все. Итак, наверное, мы будем сейчас здесь спускаться. Погнали. Вау, круто. Вот, и здесь как раз можно попасть, кстати, в ту пещеру. Давайте заглянем туда. Опа. Ага, здесь скользко. За корешки. Оп. Теперь сюда, наверх. Нет, скользко. Вот это другой вопрос. Да, здесь и вот там. Вот где вода, там не скользко. Вот как это понимать вообще? Я не понимаю. Просто реально можно брать и по водопаду ходить. Вот так вот. Вообще. Там еще одна пещера, но туда надо только плыть. Фух. Стремновато тут, конечно.
Так, все из кармана выложили. О, холодная. Глубина большая. О. До дна не достаю. А теперь мне надо как-то со всех сил плыть, чтобы поток пересилить. Есть. Теперь дело осталось за малым. Забраться. Здесь уже помельче, я вижу дно. Кто-то гостинцы оставляет. Вот это все вымыло. Ой, камни. Ну, здесь тоже прикольно по-своему. Вот такие вот дела, ребята. Оп. Вон там еще одна пещера. О, здесь глубоко. Вот туда забраться надо. Я думаю, вполне себе реально. Там даже кто-то что-то оставил. Похоже на большой оранжевый тазик. Есть два варианта. Залезть здесь или залезть здесь. Здесь выглядит поинтереснее. Какая же водичка хорошая. Скалолазы, объединяйтесь. Оп. Лучше здесь. Здесь должно быть скользко, по идее. Но ничего, если падать, здесь глубоко. Не убьюсь. Кто-то сюда мусора набросал. А это, да, большой пластиковый красный контейнер. Там дальше я не вижу, что. Deep dark fantasies. Нет, там не очень глубоко. Стенка буквально в 3 метрах за коробкой. Может, здесь наверх и полезть? Ну, кстати, вроде кто-то лазил. Но вот здесь камни скользкие. Блин, не хочу, не хочу. И прыгать, нырять тоже не хочу. Ну, хочу, конечно, но, как я говорил, вы знаете, что я отвечу. Да, правильно, я в линзах. Аккуратненько. Здесь тяжело.
намочился все-таки. Ну ладно, глаза закрыл. Сейчас немножко просохнет. Ничего страшного. И здесь пещера. О, а вот это интересное. Там растут кусты такого пальмового типа. Блин, в темноте не видно. Здесь очень мусорно и... Нет, я туда не полезу. Так, давайте решим, что мы здесь делаем. Сейчас оденемся, шматье свое заберем и будем решать. Вы бы знали, как я хочу прыгнуть. Тут глубоко. Прям очень глубоко. А у меня, кстати, выхода другого нет. Или там как-то спускаться, или прыгать. А там должна быть еще какая-то тропа, по идее, наверх. Потому что я другого пути не знаю. Вот он, по идее. Должен был быть. А прыгать я не могу. Заберемся обратно наверх. Посмотрим альтернативы. Альтернативы какие у нас? Есть альтернативы. Можно спуститься, там вроде как пониже. Падать, по крайней мере. Мне в любом случае надо будет, видимо, через берег перекидывать все свое шматье, которое я боюсь намочить. Или как-то еще там выше обходить. Не понимаю пока. Нужно осмотреться. Так, хорошо, пока. Туда ввысь идет, уже нет, не вариант. Все. Только здесь вариант у нас. Спуститься ниже. Выдолбленные ступеньки. Классика. Все, безопасный спуск есть. Все-таки мое предположение, что я не в ту сторону где-то свернул. Надо было выбрать другую тропинку. Но ничего, так даже с какой-то стороны, может, интересней. Ну что, поплаваем рядом с водопадом? Вау, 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 смотрите. Это так выглядит прикольно. Вот так издалека. Если поближе подойти. О, смотрите, как вымыло. Вот здесь край, а вот настолько глубина. Тоже почему-то я не понимаю, почему здесь все закидано кокосами, шлепками. Но в основном кокосами. Меня больше кокосы интересуют. Бутылки-то понятное дело, а вот кокосы, каким чудом здесь что делают кокосы? Кто-то раскалывает кокосы и потом пьет из них влагу типа вместо воды. Или я что-то не понимаю. Объясните мне, почему везде лежат кокосы? В пещерах. В каких-то вот таких вот местах.
Я думаю, сейчас мы вот здесь будем заканчивать. Вау. И потом будем искать дорогу назад к мотоциклу, который находится там. Батя, знюхайте. Батя, знюхай, выходи. Осталось найти дорогу. Дело за малым, я так считаю. Я решил пройти дальше. Но здесь стала такая проблема. Тут или прыгать, или сходить вот здесь вниз. Вот, видна еле-еле заметная такая тропка. Но тут надо прям альпинистские навыки применять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а тут как? А тут как? Алло? Я не знаю, как я потом подниматься буду. Все, здесь дальше никак. Вот здесь этот корешок торчит. Чтобы за него схватиться, надо сломать вот эти ветки. И будем надеяться, что он меня выдержит. Опуститься на один уровень ниже. Ну что, вы готовы смотреть на фейл года? Если что, придется нырять. Здесь глубоко вроде как. И по корешку, если что, наверх. Скользко. Что за стрём? Справились. Просто нельзя мочить. Мне все портит, всю малину портит монопод и телефон. Еще как вариант, конечно, его там через берег перекидывать, да, и потом нырять. Но давайте мы какие-нибудь другие пути найдем. Кошмар. Оно не заканчивается. Тут спуск за спуском. Здесь можно. И здесь можно. Слева лучше будет, я думаю. Тут уже вообще просто все заброшено. Вот здесь как будто уже реально никто не ходит. На всякий случай руки вперед высовываю от паутины. Раздражает. О-о-о. Хорошо справились. Продолжаем. Ну вот, осталось всего ничего. Найти дорогу. Телефон есть. Где я свой байк оставил, я примерно помню. Вдоль дороги. У метки этого водопада, собственно. Классно же. Ну реально, смотрите. Почему все водопады бесплатные? Они просто чума. Просто чума.
Вот там как будто лучше спуститься. На первый взгляд. Ага, прыгать на скалу. Я пока еще не готов. Разбежавшись, прыгну со скалы. Но вот здесь можно. Хотел внести маленькое дополнение к тому моменту, когда камера разрядилась. Я еще преодолел примерно 3 или 4 водопада. Вот, все были с разной сложностью. Самый сложный момент был, когда мне пришлось бежать по скале и хвататься за дерево, чтобы спуститься вниз. Потом, после всех водопадов, уже была просто речка, как я шел в сторону, когда был против течения. Вот прям один в один. Тоже рисовые террасы бесконечные. Очень большое пространство рисовых террас. И я еще 20 минут просто шел пешком. Вот. Потом я решил проверить телефон. Он сначала прореагировал на меня, а потом все, потух. Я понял, что я его намочил, жестко намочил. Вот. И все, больше я был без телефона. Потом я шел, вышел уже в такой лес. Увидел местного жителя. Говорю, ну он куда-то шел. Я за ним увязался, говорю, к дороге этот путь? Он говорит, да. Вот. Я пошел за ним, он вышел как раз к дороге, у него его дом был прям возле дороги. Ну, в таком месте одному быть, наверное, вот именно в этом месте, где я был, это реальный экстрим. Потому что там, где я, так сказать, лазил и плавал, там ближайшее жилье людей, ну где-то, наверное, километра полтора, наверное, пути до ближайших людей. Максимум, что вы там увидите, это бесконечные рисовые террасы и пасущиеся бычки. Все. Вышел я на дорогу, немножко прошелся. Я примерно понимал, в какое мне направление идти. Я довольно хорошо ориентируюсь в пространстве. И вышел я на такой перекресток из 3 дорог. В принципе, я мог сразу выбрать правильное направление, но я решил на всякий случай, рядом была площадка, там тусовались куча детей, наверное, в районе 12 или 13 штук разных возрастов. Я подошел, спросил, как бы, откройте Google карты, мне типа посмотреть надо. Говорю, мой телефон намочился. Они там что-то сначала хихикали, хахакали, что-то между собой общались. Минуты 3. Вот. Потом что-то поняли, что я не ухожу. Вот. Как-то там что-то между собой пообщались. Девочка, не знаю, там лет, наверное, 9 дала телефон, я посмотрел. Потом парень еще чуть постарше, наверное, лет 14 подошел, начал со мной на английском общаться. Вот, говорит, типа, куда тебе надо? Я ему говорю, вот, метку поставил на водопад. А я ставил метку на водопад, и одновременно, получается, это край метки на водопад по дороге, которая идет, там стоит мой байк. Вот. И как только я эту дорогу простроил, я увидел, что мне до моего байка идти еще 2 километра. То есть вы представляете, да, как далеко я ушел. Все, я поблагодарил детишек, пошел. Это у меня где-то еще, наверное, минут 25 заняло. Я был без навигатора, домой ехать 70 километров, я потом посмотрел. Ну и я помню, что нужно 3 раза повернуть буквально, а дальше я уже 7 раз по дороге с хайвея на Лобок ехал к моему району. Там потом дорога прямая идет. Получается, вчера я намочил. Это вчера была поездка. Вчера я намочил телефон. И сегодня утром я поеду. Заранее посмотрю Google карты на ноутбуке. Поеду, куплю новый телефон. Я посмотрел, так они примерно в районе от 3 до 5 тысяч песо стоят. Мне нужно, чтобы на нем был, чтобы физическая симка туда вставлялась. Раз. И 2, это нужен навигатор. Все, больше мне он вообще не нужен. Приключения становятся все интереснее и интереснее.